20 жовтня 2013 року в міському палаці культури урочисто відсвяткували 1025-ту річницю з дня хрещення Київської русі. З нагоди цієї видатної події у святковому залі зібралися духовенства, численні віруючі з юрської єпархії та ті, які приїхали разом зі своїми настоятелями з різних міст області. Концерт розпочався виступом архієрейського хору з піснею Царю Небесний. После выступу хору присутник привітав его высокопреосвященство Елисей архиепископ Езюмский и Куп'янський. Я сердечно вас хочу поздравить с этим великим торжеством. При нашем представителе блаженнище Владимире митрополите Киевском и всей Украине. Я скажу это великий человек. Имя этого человека в истории всей нашей православной церкви будет написано золотыми буквами. И после этого великого человека навряд ли кто-то может его присойти трудами, молитвами, которые стали руля нашей Святой Церкви в тревожные дни, не раскола, не разъединения церкви. И он смог удержать штурвал церковный. Он не только его удержал, он приумножил церковь нашу. Сегодня на Украине православных церкви больше 11 тысяч. Мы сегодня с вами отмечаем не только 1025-летие крещения Руси, мы отмечаем рождение нашей святой православной земли и нашего православного народа, великого народа, который принес на своих плечах множество испытаний, но он выстоял и благодаря вере, благодаря Христу, твердости нашего народа, благодаря великому, крепкому православному духу нашего народа. Будем же мы, дорогие братья и сестры, ценить великий дар, данный нам Богом, дар жизни, и помнить о том, что мы не просто православные христиане, а наша жизнь, наши, наши дела свидетельствуют о том, что мы являемся действительно сынами Нашого православного отечества. амінь. Спутник губернатора Харківської обласної державної адміністрації Євген Санин, представник народного депутата України, Героя України, голови громадської організації Соціальний рух поваги Віктора Стапчука, начальник служби кадрів Південної Залізниці В'ячеслав Чигрінов, Ізюмський міський голова Олександр Башков, голова райдержадміністрації Валерій Білокудря, голова райради Анатолій Чергінець. Уважаемые Ваше Высокопресвященство, многоуважаемые Владыка Елисей, священнослужители, верующие, все, кто сегодня пришел на этот праздник, для меня большой честью и радостью было сегодня вместе с Вами быть на этом празднике, посвященном 1025-летию Крещения Киевской Руси. Разрешите мне от имени председателя Харьковской областной государственной администрации Михаила Марковича Донкина, от председателя областного совета Сергея Ивановича Чернова, поздравить всех нас с этим величайшим и знаковым событием. Губернатор Харьковской области всесторонне поддерживает изюмскую епархию Украинской Православной Церкви и с пониманием относится к решению проблем церкви. Разрешите мне от имени губернатора и председателя областного совета поздравить всех с праздником. Желаю вам здоровья, благополучия, мира, добра, жизненного воодушевления и незабываемых радостных впечатлений от сегодняшнего дня событий. <решит> уважаемый Владыка Елисей, уважаемый Евгений Евгеньевич, уважаемые замечания и гости города, разрешите мне по поручению Виктора Николаевича Ставчука и всех железнодорожников Южной железной дороги поздравить вас с этим замечательным праздником. На словах Виктор Николаевич просил передать, что все те добрые начинания, которые они начали с Владыкой Елисеем, они доведут обязательно до конца. Дорогие друзья, еще раз от всей души поздравляем вас с огромным праздником 1025-летием Крещения Руси. Желаем вам и вашим семьям крепкого здоровья, счастья, любви, мира и добра. И пусть хранит нас всех Господь. С праздником! Спасибо. Ваше высокое святые отцы, прихожане, гости, Позвольте мне от лица изюмской громады приветствовать вас в нашем городе, городе, который с 8 мая 2012 года стал епархиальным городом. 332 года стоит изюм на берегу Северского конца. и в это время, за все это время церковь была с с городом, с людьми, которые жили здесь. Посмотрите в этот день. Владыка вам здоровья и, конечно, служения на пасторской линии. Всем вам, отцы, святые служения, восстановление православия. А нам, ваши пасты, служить тем ценностям, которые вы преподносите и слушаете вас. Я всем поздравляю с этим прекрасным праздником 1025 лет Крещения. Священнослужителі були нагороджені почесними грамотами Харківської обласної державної адміністрації, Харківської обласної ради і подяками Харківської обласної ради та голови обласної державної адміністрації. Почесними грамотами Ізюмського місті Після церемонії нагородження архієпискому Ізюмському та Куп'яцькому Єлисею були вручені каравай і квіти від керівництва міста та району. Архієрейський хор під керівництвом регента Олега Кадюка та творчі колективи міста своїми виступами надали особливого святкового настрою. кульминацией свято стал святковый салют.